Готова ли действующая власть к диалогу с частью страны, испытывающей кризис доверия к этой власти? И что руководство Украины намерено предложить своим гражданам? Какие пути выхода из кризиса использовать в дальнейшем? Ответы прозвучали в эксклюзивном интервью, которое дал событием недели, исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов. Александр, Ильич, добрый вечер. Спасибо за возможность задать вам несколько вопросов. Все-таки... Несколько дней назад подписаны Женевские соглашения, Женевская резолюция. Насколько это поможет Украине стабилизировать ситуацию на Востоке? Вы знаете, но ну, прежде всего, я хочу поздравить всех наших граждан, всех наших соотечественников с этим великим христианским праздником Воскресения Христовым. Христос Воскрес! Поистин воскрес. Относительно Женевских переговоров, вы знаете, безусловно, они не дали ответ на многие животрепещущие вопросы. В частности, нас очень волнует тема оккупации Российской Федерации, а в том в республике Крым, те провокации, которые происходят на востоке Украины. Но в любом случае любые переговоры это лучше, чем любая война. И все-таки первый шаг в направлении мирных переговоров сделан, Российская Федерация вынуждена была признать незаконность захвата помещений, незаконность действий вооруженных террористов. Насколько искренне эти заявления, покажет время, но я еще раз повторю, что любые переговоры, это уже есть позитив. Хорошо, с Божьей помощью мы справимся с, с террористами, с лазутчиками, которые сейчас хозяйничают в восточных областях. Мы отведем наши войска в места постоянной дислокации. Что будет с теми людьми, которые были подвержены определенным настроением. Что будет с людьми, которые пришли на площадь высказать свою позицию или, может быть, попали под действие каких-то эмоций? Вы знаете, прежде всего в этом-то и сложность, что террористы, те люди, которые с оружием пытаются действовать против нашей с вами страны, они как раз и прячутся за спины многих людей, которые просто обмануты или российской пропагандой, или, знаете, находятся в плену своих иллюзий. Большое количество людей не позволяет активно действовать силым структурам. И операцию наши специалисты проводят очень, скажем так, ответственно, поэтапно. Их многие критикуют за то, что они нерешительно действуют, но это не решительное действие. Это, прежде всего, ответственность за жизни людей. Потому что главная задача сегодня это прежде всего защитить людей. Защитить людей от того огромного количества оружия тех, кто это оружие взял. Кстати, информация, большинство людей, которые были задержаны Национальной гвардией в Мариуполе, это люди, которые имели уже судимость или привлекаясь ранее к уголовной ответственности. И это показать. Поэтому защитить людей – это главная задача. Более того, накануне святого праздника Пасхи мы приняли вместе с премьер-министром заявление, поддержанное большинством парламента, о том, что все, кто служит оружием, кто покинет захваченное незаконно административное помещение, все они не будут преследоваться в уголовном порядке. Какие цели, какие задачи сейчас Россия преследует? Как вы считаете, это задача оттяпать у нас часть территории или это задача все-таки захватить всю страну? Вы знаете, Путин очень боится Украины. Потому что Украина это пример для многих постсоветских государств, что люди сами могут определять, какая власть им нравится, какая не нравится. У нас люди сами смогли сменить власть и отстранить от извините, бюджетных кормушек проворвавшихся правителей. И такой пример очень страшит Путина. Поэтому его задача не просто захватить часть территории Украины, его задача дестабилизировать полностью ситуацию в стране, попытка дестабилизировать ситуацию на востоке страны, в первую очередь Донецкой области, это удар по всей Украине. Это не только удар по Донбассу, это удар по всей Украине. И уничтожить независимую Украину, именно такую задачу преследует режим Путина. Янукович, который сейчас находится на территории России, это тоже такая одна из возможностей использовать тогда, когда больше, говоря, карточной терминологии нечем крыть? Вы знаете, э -э, экс-президент Украины Янукович стал просто знаете, пешкой э марионеткой в игре э Путина. При этом они и к нему относятся достаточно, знаете, так э -э, скажем так, свысока и пренебрежительно. Э -э, они ему даже ни разу пресс-конференцию в Москве не разрешили провести. Только на периферии, только там в Ростове на Дону, хотя он живет в Подмосковье, на за украденные в Украине деньги в доме, купленном доме, и даже, даже, да, в Москве ему не разрешают проводить пресс-конференции, потому что считают, что это не тот уровень, да, который может кем-то серьезно восприниматься. Но для такой грязной игры подходит и такая крепленная карта, как Янукович. Если вернуться к ситуации, которая сейчас в нашей стране, вопросы децентрализации, вопросы предоставления максимально широких полномочий местным советам, вопросы изменения Конституции, как вы считаете, насколько этот процесс может быть быстрым в наших сегодняшних реалиях? Для того, чтобы расширить самостоятельность регионов, провести реформу местного самоуправления, для этого не надо захватывать местные администрации. Потому что мы сами в этом заинтересованы. Нам нужна сильная страна, а сильная страна не может существовать без сильных самодостаточных регионов. И мы заинтересованы, чтобы расширялись полномочия регионов, чтобы эти полномочия обеспечивались реальными бюджетными финансами. Мы заинтересованы в том, чтобы не с Киева назначали руководителей, которых не воспринимают люди чтобы они сами могли их избирать. В частности, мы за то, чтобы вместо администрации, назначаемых из центра, были исполкомы, исполнительные комитеты, которые формировались бы самими местными советами, будь то областной, районный, городской совет. Когда это может произойти? Вы знаете, это может произойти достаточно быстро, но здесь, кроме законов о изменении параметров местного самоуправления, важен и конституционный закон а изменение Конституции требует как минимум голосования на двух сессиях. Поэтому, если говорить о полном объеме реформ, то это возможно уже к октябрю этого года. То есть люди, которые сейчас стоят со своими требованиями в восточных регионах, правильно я понимаю, они могут получить реальную власть на местах не раньше, чем к сентябрю, к октябрю. Либо что-то нужно сделать уже сейчас. Безусловно, без конституционных изменений это невозможно сделать. Но тем не менее, уже сегодня мы можем говорить о том, что я поддержу назначение губернаторов, например, пока не вступили изменения в Конституции, которых предложат сами жители Донецка, Луганской области. Это нормально. D'accord.